бухаешь? Не удержать. Кто-то на кухне. Кто здесь? Капитан на корабле. Смотрите, забыл. А я нет. Опять бухаешь? Ты что, глухонемой? Что там говорила? Я глухонемой. Посмотри. Перепил. Изобрази голос нормальный, чтобы потренироваться. Я перепил. Это другой голос. Фипа. Дура, как ты этого говорила? Дурак. Ты этого говорила. А чего и так, а? Ты чего? Испорченный ром. Закурочек. Куда же принять? Мы пьем фортепиано и видим черный жемчуг. Джек Мартинов источник фортепиано. Так всех належу. Ты поможешь мне. Держи курс. Держи курс. Ну это что? Куда тебе нет? Привет. Special for you. DJ Jim in the mix.